Итак, всем привет, с вами Аня из канала Анюта Ревную. Сегодня я буду снимать, как я хожу в магазине. Это магазин Метрополис называется. Ну, что еще про него сказать? Мы идем в один магазин, называется Accessorize. Там очень много разных браслетов, вот таких вот, резиночек таких. Разные брелки, короче, там очень клево, и мы решили туда сходить. Вот моя такая одежда повседневная. Сходим, посмотрим. Может быть, что-нибудь купим, если будет время. И сейчас, так, здесь не видно. Ну, короче, сейчас вечер. Видите, да, я так тепло оделась. Там моя книжка. Одна. Вечер, где-то 9-7 часов. 22. Короче, 22 минут, 7 часов. 7 часов, 22 минуты. Так. Надеюсь, все знают этот магазин Метрополис. Вообще самый большой. Ну, почти самый большой. И очень престижный. И он рядом с нашим домом, поэтому мы туда ходим, покупаем одежду и разные вещи. Так. В общем, он очень рядом с нашим домом. Так, сейчас мы, наверное, будем подниматься на эскалатор. Вон там. Так, не видно, да? Магазин какой, наверное? Wow, какой-то такой нам. Нам на 3-й этаж или на 2-й? Так, магазин какой-то Пафок такой. Я плохо по-английскому, поэтому не судите меня прямо, ладно? Так, проходим мимо магазинчиков. И, короче, наша цель... вот он, этот магазин Accessorize. Сейчас я вам покажу, если, конечно, видно. Так, вот. Видно, да, такой? Где Лондон? Это Accessorize. Там. Вот он. Ладно. Сейчас я вам все покажу. Так, вот я закончила. Вот мы сходили в Accessorize и купили. Сейчас я вам покажу, что это. Там, кошелечек с котиком. И так, я схватила кошелек. И очень-очень понравилось это. Сразу купила. Это вот такие вот, такой вишенка такая. Брелочек такой. Очень классно. Так, мы на эскалаторе. Видно, да? С покупками едем. Куда мы идем? За булочкой. За едой. Поесть. Так. Я просто с папой. Поэтому так. Да. Он там идет. В очках. Так. Не очень рада. Все-таки не сюда пришли. Долго выбирал там и блокнотики. Только резинок. Там вот эти, которые вот эти тела, которые я хотела купить. Или своей подруге, чтобы у нас одинаковые были. Очень классно бы было. Не получилось, потому что их там не было. Это очень жалко. И очень плохо. Так. И вот. Много разной еды. Это вообще с русским языком проблема. Вот это вот мой папа. Спасибо.
Так вот, такие вот дела. Пончики. Пончики. Пам. Ты будешь пончики? Короче, тоже один пончик выбрала. Так, смотрите, не упадите. Извини. Так, мы пончики выбираем. Тесто и покрыт глазурью. Так. Ну, расскажу то, что вот заходите в этот магазин Метрополис, и там на втором этаже есть аксессуария. Вот. Он очень классный, там очень много разных вещей, связанных... Так, сори. Связанных с Лондоном. Ну, моя подруга точно туда повалит, если узнает об этом магазине, я ее вообще накусит. Моя, вот знаете, всегда заходят такие грустные в магазин, а потом такие с двумя пакетами возвращаются из магазина. А мне это просто полностью прям как я такая. Ну-ка захожу и с пакетом шоколада. Когда мы сядем куда-нибудь. Так, мы уже поели пончиков, я оранжевая. Так, мы сейчас пойдем за водой. Обычно, наверное. Ну, потом суп с котом. Да. Так, мама целая очередь за водой. Ладно, сейчас пойдем за водой, потом все расскажу. Но я все попила уже давно обычно. Вот. Ну, да, наверное, это все, потому что мы сейчас уже едем домой. Уже всех наблюдали. Уже вообще чувствую себя отвратительно. Поэтому подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И пока. Надеюсь, вам понравилось это видео, конечно. Мне здесь некоторые недостатки. Ладно, пока-пока.